Как солдаты через деревню идут, бабу изнасилуют да задушат. Мужика убьют для забав, корову на мясо. А дворнягу? Разве что пнут походя. Понятно. Но избивают эти шавки в стае. Голодные, исхудавшие. Поздно. Они уже на кого-то напали. Oh, shit! А, я не помню ничего. Эй, тихо, тихо, блядь! Тихо, тихо, спокойно. Любушек, сожри. Ай, блядь. Тихо. Ау! Блядь! Блядь! Я тебя понял. Больно, блядь. Все, есть еще одна собака. Не сделал особо. Я завалил только 2 собаки. Его забили уже? Самка. Личинки в ранах уже вылупились. Значит, она мертва по крайней мере неделю. Выходит, второй грифон-самец. Угу. Возраст, определить вид, выйти. Рано осмотри. Глубокие колотые раны по всему телу. А на когтях и клюве ни следа крови. Она не защищалась. Должно быть, ее застали врасплох, пока она спала. Угу. Возраст. Края клюва стерты, в подшерстке седые волосы. Ей было лет 10-12. Грифоны находят пару в молодость. Значит, самец примерно того же возраста. Жесткая кость, густое оперение, королевский грифон. Все ясно, понял. Это объясняет, почему самец, которого я встретил, был так агрессивен. Сперва он напал на нельфгаарцев здесь, в лесу, а потом начал рыскать по всей округе. Ну, в поисках убийцы жены, так скажем. Братанчик, я пришел. Что такое? У меня 2 новости, хорошая и плохая. Хорошая в том, что капитан Нильфгаардского лагеря знает, где искать Йеннифер. А плохая, мы должны убить для него Грифона. Чего еще он мог попросить взамен у 2 ведьмаков? Ну рассказывай, что ты узнал. Грифон бросил логово, так что придется делать приманку. Ну как успехи? Я кое-что разузнал. Это самец. У него было гнездо в Лисьем Бару. Нильфгаардцы сожгли гнездо, убили самку, разбили яйца. И решили, что дело сделано. Вечно одно и то же. Нет, чтоб сразу послать за профессионалом. Все делают по-своему, а выходит только хуже. По факту, кстати. Грушину я нашел. В самый раз. Пахнет сильно. Скорее уж смердит. Смотри, какой нежный нашелся. Гнилое мясо, гной, мочевина. Обычные запахи деревни. Помнишь, как мы в Тритогоре на помойке охотились на Ригера? Ты потом полдня в бане отскребался. Забудешь тут. Мы как встретимся, ты это всякий раз вспоминаешь. Ну хорошо, все готово. Дай только знать и примемся за работу. Пора ставить. Больше ждать смысла нет. Пойдем посмотрим, где можно поставить ловушку. Я уже присмотрел одно место. По ту сторону речки есть такие поля и рощица. Места много, и мешаться никто не будет. Значит, там и увидимся. Так, плотва, если что, беги. Речка, золотая Нива, очаровательное место. В самый раз для засады. Я бы другого не выбрал. Ну так как? Ты готов? Да. Начинаем. Ветер сейчас хороший. Разнесет запах приманки на всю округу. Теперь остается только ждать. 10 ебаных часов спустя. Нихуя себе, блядь. Слышишь? Он где-то рядом.
Пойдем поздороваемся. Погоди, возьми-ка. Чё, что там? Арбалет. Арбалет? Выиграл его в карты, пока тебя дожидался. Вдруг пригодится. Заебись. А, бля. Больно? А, бля. Больно. А, чё ты на меня-то идешь? Чё ты на меня? Неси меня, блядь! Неси меня! Больно. Больно, блядь. Да кого? Да кого? Чё? Ты прикалываешься надо мной? Эй, бля. Нехорошо. Больно, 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 больно. Final round. Отходим. Тихо, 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 тихо. Ах ты ж! Скотина, а? Почти добил! Да! Сосать! Да! Ать! Сосай! Урод, блядь!